Вот я уже нарезала укроп и решила его сразу на сковороду. Вот, в овощи. Посмотрите, как красиво получается. Просто красота. Это одни овощи, без ну, я имею в виду, там, значит, что помидор, этот, кабачок и, значит, укроп и морковь. Все, без картофеля. Рис я отдельно сварила. Ой, вообще, посмотрите, как красиво получается.